Всем доброе утро или добрый день. Вот и подходит к концу наш проект. Сегодня наш предфинальный выпуск. День обещает быть насыщенным и интересным. Осилят ли этот день наши городские девчата? Узнаем прямо сейчас. Доброе утро, девочки! Доброе утро! Доброе утро, Ксюша! Я поздравляю вас, мы подошли к финишной прямой. Сегодня заключительный этап наших соревнований в сельскохозяйственном производственном кооперативе «Болгур». С чем я вас и поздравляю! Но напоследок, так сказать, мы решили испытать вас в полном объеме. Сегодня мы подготовили для вас небольшую полосу препятствий. Всего будет 4 задания. Эти задания подготовлены специально для вас, и мы хотели бы проверить вашу смекалку, ваши интеллектуальные способности, ну а также физическую выносливость, ну и, конечно, вашу сообразительность. Девочки, сразу говорю, таскать сено вам не придется. Ура! Давление, надеюсь, ни у кого не поднимется. Ноги, руки болеть не будут, как при дойке коров, да? Но все равно постараться придется. Итак, девочки, первое задание наипростейшее. Мы берем с вами ведро и бегом спускаемся к нашей амге-матушке, набираем ведро, и это ведро вы должны полное принести с водой в поильник для телят. Вот там находится такая ванна, вот видите там по левую руку. Именно оттуда телята хотят выпить воды. Воду должны принести вы. Девочки, так, кто придет первая, получает, соответственно, 5 баллов, вторая 4, третья 3, четвертая 2 и последняя получит 1 балл. Кстати говоря, именно на этой полосе препятствий, девочки, вы можете заработать максимальное количество баллов за все реалити-шоу. То есть мы теряли с вами баллы, мы знаем, в большом объеме. Кто-то уходил даже в минус. Но сейчас именно на этом испытании у вас есть уникальная возможность наверстать упущенное. Девочки, готовы? Все понятно? Спускаетесь как хотите. Можете пешком, можете бегом. Самое главное – спуститься, набрать воды и прийти к нашему поильнику. Ну что, девочки, встаем у забора, и по моей команде вы отправляетесь в путь. Итак, на старт, внимание, марш, поехали, девочки! Итак, кто же первый принесет ведро воды? Бегом, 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 спускаемся к воде. Девочки, ведро воды к поильнику для телят. Бегом! Девочки, быстрее, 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 быстрее! Зачем она так пошла через поильник? Сюда, в поильник. Итак, кто первый 5 баллов? Кристина или Сания? Кристина, 5 баллов. Сания, 4 балла. Молодцы. Так, 3 балла кому достанутся? Саша или кому? Давай, бегом, бегом, бегом. Так. Господи. Анжелика, Саша одновременно по 3 балла. Господи, боже мой. Саша еще и на каблуках бежала. Господи. И Ксюша 2 балла.
Сейчас-то мы и узнаем, кого из вас можно взять на охоту. Девочки, следующее испытание в принципе не сложное. Вы видите перед собой деревянный лук и стрелы. Ваша задача сейчас выбрать для себя лук и стрелу. Перед вами вы видите вашу цель. Обратите внимание, что большие шарики оцениваются меньше, соответственно, мелкие шарики оцениваются больше. Максимальное количество баллов здесь можно получить, девочки, за маленький шарик аж 10 баллов. То есть, смотрите, вы сейчас все подходите к линии старта. Мы засекаем 3 минуты. 3 минуты. За 3 минуты вы должны попасть в цель как можно больше и, соответственно, лучше, конечно, попадать в маленькие шарики. Я фиксирую результат и позже на лобном сообщу вам результаты. Готовы? Вопросы есть? Нет. Нет, выбираем. Все у всех есть? Есть. Проходим к линии старта. А где старт? Раз, два, три, поехали! А муха. Молодцы! А еще вот так вот. Ну ничего, главное, готовить ты умеешь. Сашенька-то наша попросила всех богов поболеть за нее. И самым техничным на этом этапе стала Ксения. Посмотрите на ее стойку, на ее руки, как будто она и есть сама лучница. Эх, Анжелика, а мы-то думали, ты и здесь одержишь победу. Довольно, наконец-то, надеюсь. Во, видали? Я лопнула его. Девочки, ну что, испытание номер 3. В принципе, пока вы справляетесь со всеми поставленными задачами. Ну а сейчас вам нужно будет просто как можно быстрее пробежать через наш телятник и выйти первой вот в ту зону, где вас уже буду встречать я. Первая, кто придет, 5 баллов, вторая, четвертая, 3 и так далее. Понятно, да? Просто на скорость. Вы стартуете отсюда, забегаете в телятник, пробегаете сквозь него и выбегаете туда ко мне. Телят, пожалуйста, не давим. Хорошо? Ну а бегать-то вы умеете. Сейчас посмотрим, кто добежит первым. На старт! Внимание! Марш! Поехали, девочки! Давай, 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 давай! Кристина, 5! Ксения, 4, 3, 2. 4, 3, 2 и Сания 1. Ребята, вы чуть не убили телят. Но они все родили на месте. Это нормально. Я сказала, чтобы они вышли. А Кристина пошла на удобство, конечно. Итак, Кристина первая. Вторая Ксюша. Ксюша выскочила первая. Затем ты перепрыгнула через теленка. Потом вышла Анжелика. И последняя была Сания. Молодцы, девочки. Все животные целы, вы все здоровы. Переходим к следующему испытанию. Сания, для тебя сейчас мы зададим несколько вопросов про деревенскую жизнь, про опыт проживания на территории этого наследия, да? Ну и вообще на твои знания о том, как ведется быт
и вообще о культуре народа Саха. Твоя задача как можно быстро отвечать, то есть не задумываясь. Знаешь ответ? Знаешь. Не знаешь? Даешь любой вариант, который тебе приходит в голову. А вдруг попадешь. Хорошо? Готова? Да, готова. Быстро только. Итак, как раньше называлась Амга? Амга, ама. А если это по-якутски? Нет. Хотучу. Ой, я знаю. Блин, нет, не знаю. Не знаю. Амгинский район. Сколько молока дает корова в день? 10 литров. Сколько литров-то? Сколько ведер? Сколько литров? 10? Быстрее. 10. Одна корова, да? Одно ведро, 5 литров. 10. Ага. Так, дальше. Сколько в год рожает корова телят? 1 раз. О, 3 раза. В год. Мне же кажется, не поэтому. Разве? Быстрее. Ну пусть будет 5. 1 раз. 2, 3, 1. Для чего собирают навоз летом с августа по сентябрь? Для чего? Для удобрения. Чтобы было тепло корова. Для удобрения. Для удобрений. Потому что вот это, чтоб хатон, это как-то правильно. Сколько дней лежит скошенная трава перед тем, как ее собирают в копна? Скосили, Так. сколько дней лежит? скосили, дней 10, наверное. Не знаю, неделю. Месяц, 2 недели. С неделю будет. Ну, это же зависит от того, какая погода, дождливая или нет. Если дождливая, если она промокла, то она лежит дольше. Ну, допустим, в если среднем, в среднем до 5 дней. Допустим, так. А в каком месяце созревает земляника? Июнь. В июле. Ой, господи, боже мой, сейчас же июль, август. В июле. В июле Что такое долборук? долборук. Не знаю. Полк. Полка? Как? Долборук. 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 Полка, куда складывают вещи. Долборук. Положить там что-то. Что-то? Долборук. Долборук. Коровье что-то, наверное, не знаю, что-то. Долборук. Что-то положить, короче, не знаю. Долбар. Долбур. Долбур это вот так же. Почему в древности в семье у народа Саха всех детей называли одинаковыми именами? Чтобы не умирали. От плохих духов, типа. Чтобы злые духи не забрали. Родословно, наверное. Это от того, чтобы отвадить от злых духов. Не знаю. В каком месяце происходит забой коров? Кюгün. Осенью. В месяце. Сентябрь, август, сентябрь. В октябре, по-моему, в сентябре. Пусть ноябрь будет. Это обычно происходит Быстрее. осенью. Сентябрь, октябрь, пусть будет октябрь. Возле Хотона. В каком месяце? В месяце ноябрь. Дальше. Когда отмечается День Сайлыка? В каком месяце? В мае. Я не знаю, что это. Сайлыка? Да. День Сайлыка. Да. Но все якутские праздники, по-моему, все в июне проходят. День Сайлыка когда отмечается? В этом, наверное, как его, в июне. Что В это? каком месяце? Что это День такое? вот Сайлык, это где мы находимся, вот день, когда его отмечают. В каком месяце? Вообще такую информацию я такой не владею, нам ее не рассказывали. Давай дальше. Так, как зовут нашего пастуха? Семен. Молодец, все. One love. Семен. Молодец. Все. Нашего пастуха зовут Семен. Молодец. Все. Семен. Молодец. Все. Семен, это он. Молодец! Семен. Все, спасибо. До свидания. А после обеда мы наших девчонок пригласили на рыбалку. Как же без этого здесь? Дорогие девочки, добро пожаловать на красивейший берег нашей любимой Амги-матушки. Именно здесь мы проведем наше следующее испытание. Я думаю, вам несложно догадаться, что вы должны будете сделать. Ну, не переплыть эту
реку, конечно же, да. Сегодня вы займетесь традиционной рыбалкой. Без спиннингов, с простой обыкновенной удочкой, которую сделаете вы самостоятельно. Для этого вы видите, у нас здесь есть палочки, у нас есть достаточно легкое приспособление, это такой готовый набор для рыбака. Здесь и леска, и крючок здесь, и поплавок, и грузило. Самое главное, грамотно и правильно прикрепить это к палочке. Затем, девочки, вы насаживаете. Здесь у нас есть и опарыши, и червячки, и жучки. Что хотите, то и насадите. И пытаетесь поймать свою рыбку. Итак, первые 5 баллов получает человек, кто поймает первую рыбу. И еще 5 баллов получает человек, который поймает самую большую рыбу по итогам всей рыбалки. И еще будут бонусные баллы для человека, кто поймает больше всего рыб. Ну, допустим, поймаете 8 рыб, значит, зарабатываете 8 баллов. Все очень просто. Поймаете одну рыбку, значит, 1 балл. Понятно? А можно зайти вглубь? Можете зайти. Самое главное, заходим максимально, глубина только по пояс, потому что здесь достаточно большое течение. Поэтому все-таки мы соблюдаем правила безопасности в первую очередь. А мы как в верхе, да, там? Небольшая подсказка. Обычно леску длиной делают по длине вашего удила, то есть по длине вашей палочки. Вот какая у вас палочка, примерно такой же длины должна быть и леска. Девочки. А нож зачем? А у меня ножницы. Ножницы большие. Самое главное, девочки, пожалуйста, все узелки должны быть крепко, накрепко завязаны. Иначе либо крючок улетит, либо сама леска. Тогда ваше задание будет провалено. И первую рыбку поймала наша Ксения. Ксения поймала первую рыбу! Есть 5 баллов! Молодец! Я вижу, когда рыба поймает, я увижу. Если это будет 30 сантиметров, поможете, да? Саша, ну ты очень много говоришь. Ты пугаешь рыбок. Саня, там все прозрачно у тебя, да? Там главное, чтобы ни в какие трусы не попали эти крючки. Ой, да там анныкна было. Между тем наши девчата потратили на рыбалку почти 2 часа. Ну, что я могу сказать? Рыбалка, как оказалось, это не моя коронка. Ну, и я вообще впервые держу в руках удочку. Никогда на рыбалку не ходила. Поэтому
Я как бы ни на что особо-то и не рассчитывала, но я пыталась. Когда червяк у меня закончился, я побежала искать, нашла этот червяк, то есть, я старалась до последнего, нашла этот червяк там прям под какашками, у меня на руках здесь вот свежая коровья лепешка, но и, как оказалось, рыбкам, видимо, червяки мои и оводы не понравились, невкусные были. Честно, я устала, у меня аж руки замерзли, все замерзло. И я, его просто на камень воткнула и начала заниматься своими делами в конце. Ой, красавчик. У меня только одна рыба, и это самый первый улов в моей жизни. Я рада. Рыбалка прошла вполне себе прилично, очень даже хорошо. Давно хотела порыбачить, не в таких условиях, конечно, но тем не менее. Мы научились делать удочку. Если бы никто не мешал своими разговорами, возможно, удалось бы поймать больше рыбы. Сегодня было самое клевое испытание за все эти дни. Правда, я никогда рыбу не ловила ни разу. Нет, только один раз в детстве. Все остальные мои дни на рыбалке всегда были без улова. И сегодня, не знаю, подарили мне удачу. И я поймала целых 5 рыбок. У меня еще последняя была огромная такая и сорвалась. Еще и сожрала мой последний червяк. Сожрала моего последнего червяка. Короче, обида. Ну ладно, я все равно счастлива. Видите, вон, еще осталось, сейчас пойду еще доловлю. Ну что, девчата, на этом время ваше истекло. Я вижу, что кто-то усердно рыбачит, старается, кто-то уже читает книгу и играет на хомусе. Но в любом случае у вас есть результат. А сейчас собираем удочки. И по итогам этих соревнований баллы поделили между собой Ксения и Саня. В общем, что я хочу сказать. Рыбалка — это было самое кайфовое задание, которое только могли придумать, потому что мы там прям, кайфанули, а не то, что даже состязались друг с другом. На самом деле у меня не получается ловить рыбку никогда практически. А сегодня у меня получилось поймать целых 5, и я этому очень рада и счастлива. Моя удача вернулась ко мне, и я теперь поеду на рыбалку точно в этом году еще раз. Что еще? Река здесь прекрасная, и рыбы очень много. Это прям вообще восторг. Даже несмотря на то, что мы там удочки сами делали, это, конечно, не так сложно. Потом, что касается состязаний. Состязания тоже были интересные очень интересные. Для начала там мы ведра таскали, но это на самом деле было не так сложно. Потом мы стреляли из лука, это было очень интересно. Прям вообще детский восторг. И в конце уже бежать я по определенным причинам не могла, поэтому я просто пошла и забрала свой заслуженный 1 балл. У нас, как всегда, был насыщенный день, и мне он очень понравился. Сегодня был такой легкий день. Скажем, легкие задания, чем предыдущие. Мы сегодня таскали в воду, стреляли из лука. Что еще там было? И бегали. У нас был, забег.
Ну, это как веселые старты. Мне далось легко, и девочкам тоже. Фу, можно сегодня так сказать, потому что у нас сегодня прошел последний день испытаний. Сначала у нас была рыбалка. Вы, наверное, все видели, как мы возились с червяками, мы не рассчитали. Кто-то взял одного червяка, сразу на крючок закрепил и пытался ловить рыб. Вот. Ну, как и я. Червяки у меня закончились, я побежала, копалась прямо в какашках. И с этим червяком тоже пыталась, но ни одна рыбка у меня не клюнула, ну ничего страшного. Знаете, вот то, что если у меня где-то в каком-то испытании не получается, это меня очень сильно, скорее всего, даже мотивирует, чтобы больше проявить себя на следующем испытании. Поэтому в забеге с ведрами для телят тут я уже проявила себя и прибегала первой. Сегодня у нас была рыбалка. Это был мой первый опыт рыбалки за многие годы. Первый раз я рыбачила лет 8, наверное. Ходила с папой, и то мы ловили гальяна в банку. Очень понравился конкурс на самом деле, что нужно делать все самой. С этой задачей я справилась на отлично. Первая собрала удочку, первая поймала рыбу, и причем самую большую довольно-таки. Единственный был нюанс в том, что было мало червей. Я на одного червяка пыталась поймать все. И помеха, как и в любом конкурсе, в принципе, это Александра, которая постоянно, как навозная муха, жужжит по духам. Так, далее. Были состязания как полоса препятствий. Я вообще не поняла первый конкурс, так как не было обговорено правилами, покуда нужно бежать. И я поняла для себя так, что нужно бежать в одном направлении. Оказалось, можно было скоротать путь. Тем самым я пришла последняя, хотя мы с ней шли наравне. Далее была стрельба из лука. У нас, как обычно, наша навозная муха жужжала мне по духам, у меня все стрелы просто полетели мимо. Я просто не могу концентрироваться, мне всегда нужна тишина и спокойствие в любом деле, и мне кажется, у многих так. Пробежка по коровнику. У нас тут опять наша Александра. Просто я не знаю, хочу, чтобы скорее это все закончилось, слава богу, что это последний день. Она чуть не убила всех телят. Это было страшно. Мне было просто жалко животных на самом деле. Потому что они валялись, она хотела, как по ее словам, прыгать по их спинам, перепрыгивать через них. Но это правда, там не столько было важен конкурс и то, какой по счету я пройду, сколько здоровья этих телят. Всем привет. Мы рыбачили, но получается рыбалка первый раз, слава богу, спасибо этому проекту, я научилась, как все это делать, но там надо на целый день. Это там был 30-минутный конкурс, это вообще нереально как-то так, но я благодарна тому, что мы как-то там все это научились. Это для меня это шок-контент в плане, я первый раз вот так вот, я спиннером с братом Юрой, привет, Юра, он меня там учил, наверное, 5 лет назад. И все, что с рыбой связано, уловом, вот сейчас только попробовала, и получается, как сказать, я бы могла там целый день посвятить, там с пикником, с удовольствием, там надо именно не говорить ничего, и в итоге я вот успокоилась, почувствовала воду, я в итоге, там в воду воткнула свою удочку, да, и просто хотела открыть книжку и почитать, но это в конце самом. Вот, и получается, после рыбалки, значит, я ничего не поймала. Вот, потом второй у нас конкурс был, из лука стреляли, вот, и я попала в один шарик, по-моему, то ли 2, то ли 4, я уже забыла, 2, по-моему. И до этого то ли попала, то ли не попала, я уже забыла, там 6 раз стреляли.
У нас вообще тут без часов, без телефонов, часы-то у меня есть, я не взяла. В общем, там без телефонов у нас жизнь, как будто тут мы миллион лет живем. Ну, преувеличиваю я всегда. Вот, очень долго такое ощущение, как будто находимся. Этот проект дало мне очень многого, я очень довольна, я счастлива, что вообще все, что я вижу, и деревенская жизнь, все это новизна для меня, как бы я не была бы там когда 17 лет вроде бы жила в деревне, но я ни разу не доила, честно, пионерская корову. Честно, пионерская рыбу не ловила, не знаю. Может быть, у меня просто отец, 12 лет мне было же, он умер, он бы мне все показал. Но вот так вот, короче, я не знаю. 17 лет я уехала с Якутии, и вот 22 года спустя я сейчас переехала. И вот попробовала вот как раз. На этом наше реалити-шоу на местности Ортохочо при поддержке СХПК Булугур завершается. А финальный выпуск мы вам покажем уже совсем скоро. Мои голоса вот в таком вот порядке. Я могла бы, конечно, Саше поставить чуть побольше балл, но несмотря на нашу поддержку, она продолжает негативить, сбивать нас. Вот только что она приходила, поранила где-то палец, пришла и заявила, что это наш негатив, коллективный негатив на нее так влияет. Мы, в общем, ее не можем понять, и нашу поддержку она не видит и не хочет принимать. Поэтому я Саше поставила 2, но могла бы поставить повыше балл. А Сание я поставила 3, потому что, в принципе, она со всеми во всех испытаниях проявляется, у нее все хорошо получается, а вот у Ксюши чуть поменьше, поэтому я хочу ее поддержать и поставить 4, чтобы у нее баллы были повыше. А Анжелике я все же продолжаю ставить 1. Извини меня, пожалуйста, Анжелика, но у тебя и так очень много баллов, а я хочу, чтобы выиграли или Сания, или Ксюша. Все девочки молодцы, спасибо большое. На самом деле я бы хотела, чтобы выиграл кто-нибудь из нас, то есть из Кристины, Сании и меня. Анжелика очень классная девушка, но правда, ей здесь не место. Прости меня. Так, Ксении я поставлю 5, потому что она вообще молодчинка. Так, Кристине я поставлю 4. Сане я поставлю 3, а Саше поставлю 2. Она у нас всех достала своей болтовней. Ой, жалко, что себе тут нельзя ставить. Давайте начнем с Ани 4, потому что не знаю. Хотя она же баллы заработала, стреляла. Кто там больше всех? Я справедливо хочу поставить всем, потому что я не хочу там, допустим, Кристина самая красивая, фотогеничная, и всегда ей ставить 5, я не хочу. Я наоборот, кто отстает, я хочу им ставить баллы из этой логики. Я не знаю, вот сейчас, я подумала почему-то Санья, не знаю. Потом у Ксении все вроде получалось. Тогда 3 Анжелики я ставлю. Вот. Ксения, Кристина. Кристина победила в этой... у Ксюши же там рыбки тоже были по 5 баллов. Ой, господи, боже мой. А у Кристины была победа в этих... Где у нее была победа? Рыбки она не поймала, тогда я ей 2 ставлю. Хотя, у нее же там победа была тоже вот в бегах, да, в препятствии.
Ну ладно, ну если бы была бы, всем бы поставила либо 1, либо всем 2, либо 3, либо 4. То есть мне без разницы. Всех люблю и уважаю. Спасибо. Ай, жарение, тут обгорело, что ли? Ах ты! Сегодня мои голоса будут выглядеть так. Сейчас объясню. Ксении я поставила 5, потому что ей немножечко не повезло в состязаниях, и она не смогла во многих конкурсах получить баллы. Поэтому я решила ее поддержать и поставить ей балл больше. И Кристину также я поддерживаю и ставлю ей 4 балла. Сегодня она в одном из конкурсов победила, соответственно, немножечко поэтому занизила ей оценку. Просто потому, что много пятерок ставить нельзя. Анжелика. Анжелика классная, сильная женщина. Но я поставила ей тоже оценку ниже, просто потому что она очень сильная женщина-терминатор, которая сама своими руками выбивает себе самые наивысшие баллы. И Саше. Саше я поставила 1, просто потому что она каждый день наводит у нас смуту. Конечно, без нее здесь было бы скучно и неинтересно, и вы бы не увидели всего того, что вы увидите. Не было бы этого реалити-шоу, по-настоящему реалити-шоуным. Но мы здесь с ней живем 24/7, и это очень сложно, поверьте. Потому что разговаривает она 24/7, даже когда мы спим, едим и так далее. Поэтому мы очень устали. Сегодня завершающее голосование, и мы все очень счастливы, не потому что это шоу заканчивается, а потому что наконец-то Саша поедет домой и будет разговаривать там со своей собачкой вдали от нас. Все. Ну а пока мы предлагаем вам отдать ваш голос вашей фаворитке. Именно ваш выбор может стать итоговым в таблице результатов нашего телепроекта «Городские девчата». До новых встреч в финале!